немного экстремальные. Я никогда такого не видел. Всем привет! Ну что, начинается новый поход. Это уже третий поход за это лето 24-го года. Я с Антоном бригадиром. Бригадир он потому что организовывал в прошлом году наш поход по 8-му маршруту, который уже есть у меня на канале. Всем привет! Да, очень рад, что оказался снова в этих замечательных краях. Туапсе, Туапсинский регион. Сережа меня пригласил гулять по местным, не очень высоким, но очень жарким горам. Мы уже тут изнываем от жары, температура выше 33 градусов, но мы не унываем, надеемся на тенек, который будет сопровождать нас сегодня в течение набора на гору Семиглавая. Туда мы сейчас и двинемся. Да, мы идем на гору Семиглавую, хотим разведать маршрут до нее, посмотреть, что там с водой, самое интересное, родники разведать, ну вообще весь маршрут. Так что направляемся туда. Сейчас мы идем на остановку, потом мы поедем в Большое Псиушко, аул такой, и оттуда мы начнем подъем. Вроде как по лесу. И набор высоты у нас сегодня в районе 1300 метров. А температура по прогнозу сегодня 34, а завтра 35. И никакого облака, ни одного облачка. Вы все видите. Так что будет жестковато. Мы проехали все Большое Псиушко. Водитель от конечной остановки ехал себе домой и предложил нам провести чуть-чуть подальше по маршруту на автобусе по такой грунтовой дороге здесь. Так что все, сейчас уже у нас начинается основной подъем. В Большом Псиушке магазина нету, там сказали тетки в автобусе, так что тут ничего не закупить. Рега пока есть, мы тут вдоль нее идем, так что уже хорошо. Мы совсем чуть-чуть отошли от Большого Псиушка, от аула, и здесь прям сразу есть такая неплохая поляна около знака. Берегите лес от пожара. Довольно ровная поляна, кострище большое. И река там рядом, метров 100 отсюда. Так что, если что, если вечером сюда приехать, то есть тут нормальное место для палаток. Прям вообще недалеко от поселка, от аула. Ничего себе, здесь какой серпантин. Такой спуск. И вон туда тропинка идет. Мы свернули с хорошей дороги, по которой могут ездить какие-то уазики, там квадроциклы, уже на тропинку, которая так уходит в лес напрямик. Трек ведет по ней. То есть большинство туристов, всяких трейл-раннеров и хайкеров вроде как ходят вот по этой тропинке, где мы сейчас идем. Вот идем разведывать. Ползем по горам. Серега предложил нам в обход хорошей дороги по тропинке. Что-то то спуск, то набор. Почему-то тропа нас вывела в каньон этого ручья, реки, и как-то плавно здесь растворилась. И мы сейчас идем как-то
параллельно треку. Сзади вообще дорога. Вон оттуда приходит. Но этой дороги нету на Maps.me и на Organic Maps. Она чуть-чуть проходит метров 50 левее от нас. Но по каньону идется нормально, и как здесь натоптано. Поэтому пока разведаем проход по каньону. Главное, чтобы мы не отдалялись от трека, идя по удобному каньону. Вышли мы из того каньона на нормальную дорогу. Прям такую натоптанную, хорошую. И тут уже начинается конкретный подъем. Так что мы идем точно правильно. Вот мы и подходим к месту нашего первого маленького перерывчика. Прошли, наверное, километр-полтора. Чуть маловато для перерыва. Ну, по времени, на самый раз. Нам тут попались вдоль тропы прям огромные заросли ежевики. Она прям спелая, черная. Просто вкуснотища. Лучше, чем малина. Ну чё, вода есть на маршруте. Так, периодически мы всякие разные ручьи проходим. Так что жить можно. О, да! Что-то уже видно. Это нам туда? Дошли мы тут до довольно комфортной стоянки. Здесь рядом дольмен. Сейчас идем изучать его. Вот круглая дырка, вход у него аж под землю уже ушла. Это просто дырка. Вот там теперь склад дров. А что, хорошо сделали. Сухие дрова здесь хранятся. Дольмены, в общем, это древние сооружения, древние цивилизации, которая раньше существовала на территории Кавказа. Вот. Кавказ был присоединен, если мне память не изменяет, в 17-18 веке. До этого народы здесь жили веками, древние. И, в общем, есть несколько теорий возникновения дольменов. По одной из теорий это гробница, вот, где захоранивали мертвых, усопших. По другой теории это ритуальные сооружения. То есть, соответственно, вот этот вот портал, это как бы символизировал портал в другой мир. Но есть и бытовые теории, что это просто как какой-то склад использовался. Скорее всего, в разные времена каждый народ по-своему использовал это. Но, в общем, этим строением больше нескольких тысяч лет, и раскиданы они по всей территории Кавказа,
можно, в общем, посещать и гадать, зачем они были построены. Да, в районе Туапсе много дольменов, там есть такие уже обустроенные места, где надо платить за вход, но большинство просто вот так по лесу раскиданы в каких-то непонятных местах, к которым просто так иногда вообще не доберешься. Тут вот есть табличка, сейчас посмотрим, что там на ней написано. Памятник археологии Дальмен, 2-е тысячелетие до нашей эры, охраняется государством. Стоянки тут вот такие классные, тут прям сиди где хочешь, места везде ровные, столики, пеньки, тазик, какой-то мангал, тут конструкция от ветра. И рядом метров 30 отсюда еще примерно такая же стоянка есть, тоже очень комфортная, прям обустроенная. Но это просто в какой-то чаще леса, я думаю, здесь ночью будет очень неуютно. Ну, это недалеко от тропы, но просто в чаще. Вокруг лес и населенные пункты все очень далеко отсюда. А вот вторая стоянка, недалеко от той, которую я только что показывал. Такая чуть попроще она. Но здесь тоже очень уютные и ровные места. Большие поляны, прям раздолье. Палатку можно ставить где хочешь. Воды прям рядом нет около этих стоянок, но там незадолго до них, метров 200, наверное, были ручьи, такие маленькие, но вода есть там, в общем, в крайнем случае можно набрать. И вот мы сейчас опять подходим к какому-то ручью, но, по-моему, пересохшему. Да, этот пересохший. Так что продолжаем движение дальше на Семиглавую. Эта стоянка находится где-то на полпути до Семиглавой, вот от населенного пункта Большое Всеушко. Будешь пополняться, Серега? Да сейчас посмотрим, какая тут вода. Да, мы прошли, наверное, метров 150, и вот ручей. Неплохой. Вот тут можно запросто набирать воду. Прозрачная вроде вода. Так что место комфортное. Кстати, на карте все вот эти ручьи не обозначены. Тут просто лес и тропинка. А на самом деле тут с водой особо нет проблем. Так что вообще можно спокойно ходить. Вон там снизу какая огромная заводь, река. Наверное, что-то должно быть там видно. Прям оазис глубокий, прозрачная вода. Но это сильно внизу. Отсюда туда точно никак не спуститься. Но может там дальше эта река будет пересекаться как-то с нашим маршрутом. Вот идем на разведку. Вон она река, мы уже ближе к ней. Вроде мы обнаружили спуск на пляж этой реки. Сейчас пойдем разведывать.
И вот мы пришли на мегастоянку около этой реки. Места много. Палки вон, рогатина, чтобы подвешивать тут всякие котелки. Сидим, отдыхаем на этой классной стоянке. Вот пиво пью. Готовимся к основному подъему, потому что до Семиглавы еще 5,1 километр и набор высоты 832 метра. Сейчас будет очень жестко. До этого места довольно пологая такая вообще тропа была. Идти комфортно в тени, не особо жарко, воды много на пути. Но сейчас вот начнется жесть. Так что готовимся. Ожидаю жести, но надеюсь, все будет не так страшно, потому что 5 километров, если вспомнить город, 5 километров, это просто час прогуляться. Да, со скоростью 5 километров в час пойдем. Но при этом еще почти километр вверх. Посмотрим, что нас ждет. Решил я тут основательно подкрепиться перед подъемом. Сейчас сделаю кускус. Сейчас закипит вода и заварю. Ровно половина подъема позади. Мы уже набрали 400 метров от той стоянки, которую я показывал. Поэтому вот, осталась половина. Очень монотонный подъем. Вон там Антон уже с ума сходит. Монотонный подъем, неинтересный, никаких видов, просто лес со всех сторон. Поэтому показывать тут особо нечего. Идти не особо трудно. Угол небольшой, уклон. Просто монотонный, долгий подъем. Неинтересный. Ну как, ты там кричишь так? Горы меня штыря! Я заметил, что многие так вот себя ведут на каких-то экстремальных долгих подъемах. Вова также примерно орал, он не мог уже произносить слова, он только мог кричать. Вот что значит 400 метров подъема за раз. Мы даже остановок никаких, пауз не делали. Короче, поднимаемся. Подъем уже более крутой стал, как часто бывает, уже ближе к вершине. А у нас тут привал. Я сейчас снял рюкзак и давно не испытывал такого чувства, когда ты вообще не чувствуешь усилия на ноги. Ты просто сейчас можешь взять и бежать в гору налегке, без рюкзака. То есть просто идешь и никакого усилия нет. То есть просто как будто по равнине, по какой-то, по асфальту идешь. Очень крутое чувство, но для этого надо нормально так вломить в гору с тяжелым рюкзаком. Нам совсем немного уже остается там до плато, до альпийских лугов. И какое гигантское дерево вот здесь вот упало. Ну давно уже. Ну вон там Антон, и дерево просто гигантский какой-то баобаб. Идти тут комфортно, потому что ветер сильный дует. Вообще не знаю, что там на вершине, но ветер такой прям освежающий. И прям, короче, здорово. Тень и ветер. С тяжелыми рюкзаками нормально идти.
такой прям высокогорный лес. Хорошо он просвечивается, просматривается. Какой-то овраг. И мы тут вышли к какой-то стоянке. Более-менее комфортная. Никакой воды тут, естественно, нет. Она, может быть, будет сверху. Там родники отмечены. А так место, конечно, живописное, комфортное. Как впечатление? Классно. Много леса, много тенька. Поднимаемся. Осталось метров 200 набрать по высоте. Скоро зайдем на наш первый пик. Да, еще немного осталось до Семиглавой. Мы посмотрели карту, и там, оказывается, отмечен родник. И вот, тут даже что-то есть. Такой грот. И тут лужица есть. Прозрачная. Но совсем мало воды. Все, мы выходим из леса, и далее начинаются альпийские луга. Наконец-то. Правда, там сейчас будет жарко, что солнце еще не садится. Но, наверное, там будет хороший ветер. Сейчас посмотрим. Много памятников вообще в окрестностях Туапсе, вот так вот в горах. Но более интересное вон. Все, виды в ту сторону. На другую сторону этого хребта. Хороший ветерок. Но не холодный. Такой приятный. Похоже, вон та. Оставили рюкзаки, там спрятали за кустик, и сейчас идем по тропе на вершину Семиглавы. Тут отдельная тропинка. Ветер просто жесть. Я не знаю, сколько это метров в секунду, но аж это сносит, и говорить трудно. Рот надувается, щеки надуваются от ветра.
Да, там на обрыве прям такое ветрище, просто жесть. Поднялись, только здесь тепло, а ветер такой же. Ну, за горы, за походы и за Семиглавую. Да, это круто. Все нормально. Мы за всю дорогу вообще ни одного человека не встретили. Мы как из автобуса вышли, все, ни одного человека. Странно, вроде довольно известная такая гора. Стоянки такие все крутые, оборудованные, но просто ни одного человека нет. Хочешь еще ветром насладиться и забрать очки? Теперь мы идем уже по тенистой стороне за вершиной этой горы на разведку кемпингов и родников, которые отмечены на карте. И надо посмотреть обязательно, как эти кемпинги выглядят. Если там дует сильный ветер, то поставить палатки там просто не вариант. Мы там даже не сможем их просто поставить, потому что пока ты там внутренне будешь ставить палатку, все это порвет, унесет. Идем мы тут по тропе, а здесь вон какая дохлая лошадь, причем только половинка. Что с ней вообще случилось? Это жесть какая-то. И тут она очень давно. Стрёмная картина вообще. Может, медведи ее загрызли? Там нету следов ран. Сама сдохла, наверное. Да. Ладно, мы продолжаем путь к стоянкам. Пришли мы тут на первую стоянку обозначенную. Ну вот такая полянка здесь. Там вон кострище. Ну, в крайнем случае можно тут поставить палатки, но тут склон. Он тут местами небольшой, а местами вот здесь вот прям вообще, короче, некомфортно будет. Идем разведывать следующую стоянку. Еще там метров через 30 она.
Пробираемся тут через кусты к следующей стоянке. И что мы тут видим? Все засрано, вон там бумага, куча говна. Тут даже хворост лежит для розжига. Ну тут мало места и склон. Вот тут единственное место такое относительно ровное. А вон еще, кстати, продолжение этой стоянки. Ну тут склон такой, что вообще не поставить палатку. И тут такое маленькое место со склоном. А, это тропинка вот отсюда. Можно было тут пройти. А мы через кусты полезли. Дошли мы до родника. И он тут просто отличный. Вон как сделано, просто набирай не хочу. И напор хороший, и вода кристально чистая. Откуда это льется, непонятно, потому что вот все, вершины. Сейчас вот середина лета, и дождей давно не было. И все равно здесь этот крутой родник работает. Так что, похоже, он тут всегда есть. Это здорово, так что тут можно спокойно ставить палатки. Найти бы еще место какое-то более уютное. И сейчас мы пойдем до следующего кемпинга отмеченного. Посмотрим, что там за кемпинг. 950 метров, километр. 10 минут 15-20. Да, там около километра до него, но тропинка уже такая, с небольшим сбросом высоты. Так что нормально. Если что, вернемся сюда. Там еще один родник отмечен, и мы тоже посмотрим, может он там тоже есть. Так что продолжаем разведку. Сейчас уже не жарко и вообще комфортно идти, так что нормально. Еще тут ручей, в котором чуть-чуть там протекает вода. Единственное, что дело к вечеру, а вечером не рекомендуют сходить в горах по незнакомой местности, но... Ну вот мы сейчас разведаем, пока светло. Эта местность для нас уже будет знакомая, так что мы тут можем и вечером, и ночью ходить. Можем пойти назад, да. Мы решили сначала разведать тут родник, удаленный такой. И он тут есть, нормальный. Вода прозрачная, ванночка такая. Вон там он просто тут из горы вытекает, журчит. Так что на Семиглавой, получается, с водой вообще никаких проблем нет. Все обозначенные родники, все работают. Уже совсем стемнело. Почти ничего не видно, наверное. Но мы вот сейчас находимся на основных стоянках. Антона в белой футболке видно, но больше ничего не видно. Так что на сегодня съемки буду заканчивать. Ладно, все, мы сейчас будем тут располагаться. Уже темно, снимать не получится. Так что до связи завтра.